Ну хотя тут карта тучи, у нас тут как раз-таки про ракеты, ПВО и так далее. Ну карта косы падает. Есть какой-то вопрос там действительно? То есть есть? Карта крыс, видишь? Угу. Ага. То есть я таки. В плане про запинки самый уставок. Чи зараз буде знайдена якась альтернатива поставки, скажімо, з інших країн, чи дійсно зараз буде трішечки скрутно цим? Сподіваюся, що так воно і буде. Ну, в принципі, ми правильно там нагадали ракети по Росії, там якраз тус падав тоді. Тут карта хаос, да, дом і карта ключа. Тобто тут говор, говориться про те, що ми якось знайдемо вихід з положення і будемо своє робити. Все одно, коротше, у нас все буде працювати на експорт. У нас все буде своє, все повністю. І це дуже круто. Я розумію, що треба часу багато для цього всього, але коротше, рано чи пізно у нас все задовбе. У нас і свої ракети будуть, і дрони, і навіть ядерка буде своя. Того, ж не просто знаєш, це краще, ніж від когось чогось чекати. Це так. Ми чекаємо, але робимо про що своє? ти говорила так, так... давно, що так, так, ми тільки так на себе є. можемо полягати. Да. Так воно зараз таке є. Я впевнена, що ми зараз чекаємо там типу чогось, але під шумок робимо щось своє розумієш? Я впевнена, і це правильно я вважаю. Була на днях з'являлася інформація, і ти власне її і в сторіс в себе говорила коментар про те, що Київ стане найнебезпечнішим містом. І на інших каналах теж ти в принципі про це говорила, але з'явилася за декілька днів ще одна інформація: що теж про Київ, що Київ ризикує стати найменш захищеним через брак ППО сьогодні. Я в це все не вірю. Навіть карти говорять, що це повна фігня. Ты станешь, правда, наибильшим бостоварщиным містом в Украине. Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает. Э, ну, Клаус, да, Хмары. Туча. Я уже забыла, как на русском будут Хмары. Хмары. Это, Это, Это приятно. Ты понял? Ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет. Карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда. В Киеве нет. Нет, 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 нет. А касательно... О, я ответила на два вопроса твоих. Про захват, пожалуйста, и <с> Ломайка. Это фигня, полная. Опять якорь, всадник. И снова, все равно якорь, всадник и медведь. Нет. Все равно найдется возможность Киева защитить всегда. шаки это столица. То есть я вот. Бы... А какая вообще какая область самая опасная? Будет, в принципе, в ближайшее время в Украине. А, По я поняла. Дом, звезда, и ключ, и крест. Ну, звезда у нас, если мы, если мы э... Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да? Это Херсонская область. Харьковская область, Донецкая, Луган. Ну, все-таки звезда я трактую, если это Роберем, я трактую это больше как Запорожье всегда. Звезда. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть, это не на Киев. Конкретно поняла, выпала. То есть, Полинорману, вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел такой, что это за гора? Э, проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть, карта горы это уже, я уже поняла, Полинорману это западная область, понял? Тут карта дома. Озапориже, что это? Это наступы больше, обстрелы? Ну я спросила просто про опасность. не бросать не конкретно. конкретно, да. Да, сейчас да, не хвалю я обстрелы, че там, я нахвалю я сейчас просто, то есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карта Почему так может быть? Атомная станция? Поняла. То есть почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. Впервые. А загрозы для атомной станции? А? Загрозы для атомной станции, безпосреднее, зараз активно? Ну, пока сны не снялись никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Нет. Ну, гроб падает. Карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Ленормане, Ленорман, она не брала, кстати, да, в прогнозы. Угу, карта да. рыбы в Ленормане в данном случае, ну смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции, там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется да. правильно, вот эти вот все, вот с этим связано. Не единожды показывала, уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть, это может быть, ну, это радиацию, показывают. показывает, понял? И У -у -у. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война, по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции, я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю так. Если же у меня ну если же мне знаешь там даже элементарно когда я к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолетом самолет упадет, mm -hmm. пойдет, да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реально загроза прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. То есть, когда Чернобыльская станция была, она приснилась заранее, помнишь? Так, так. Это да. было заранее. То есть это не было там. Они дают всегда возможность подготовиться, подготовиться. Понял? Поэтому пока. Нет. Ну, хочеться вірити, що і не побачиш таких сильных. Я, я вже навіть ситуації. не знаю, але блін, скільки мені вже скільки казало за три роки, я думаю, що все. воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял. Они ж, как бы не враги. Мені. Наоборот. Они за те, щоб у мене все хорошо було, И в принципі, ну, как бы у мене, у моїх близьких, і, ну, я не знаю, я считаю свою аудиторію своєю сім'єю, поэтому я считаю, що моя сім'я, да, ну. у них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И мне я, я, знаю всегда, я знала всегда, и всегда это мертвым говорила. И на байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. Вот у вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай Бог, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам тут показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим, это вот эта семерка. Везде семерки, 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 так. семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну то есть, что, что такое? В чем эти семерки? В чем проблема? Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще. Что ж, як тільки розберешся, знаю, может, что выйдешь, одразу расскажешь про Конечно. це. Знаю, Зараз. Зараз також по Дніпропетровщині були запущені нові ракети, і нібито кажуть, що Росія налагодила виробництво цих ракет і що вони дійсно можуть стерти українські міста. Чи дійсно є такий ризик? Чи дійсно будуть вони активно застосовувати ці ракети, і будуть такі наслідки жахливі? Я так розумію, там готуються переговори якісь, мабуть. Снова. Так, так. Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры все. Все от переговоров, видишь, зависит постоянно. Про ракеты, секундочку, да. Угу. карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как потрактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Mm -hmm. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, вот такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте, что там, мы это говорили. типа, я людям говорю, я еще до того, как новости вышли, говорила, что карта шута. А карта шута по стратегии означает, что, говорю, вы выходите из укрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну, то есть ты понимаешь, да, либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое. По-скотски, как, как, как крысы они поступать будут. В принципе, это произошло, потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает, как четверка, четверка пентаклей по таро э, со всех сторон. Кольцо. То есть они ракетами как обстреливают сейчас? Вот так вот по кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. Все, все на липень месяц, дуже верно. сценарий, я так понимаю. Ну, смотри, по игральным, по игральным картам десятка Пикова эту пиковая все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай по еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасности обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту. Украина. Карта вот книги. Карта книги всадник, смотри. Карта крыс. Э, карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий. Это универы. Библиотеки и так далее. То есть мне, когда я делала прогноз на своем канале, падало что-то связано с украинскими вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются. Памятки. Понял? Угу. И потом, когда полетела по западной Украине, я так сижу и думаю, блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, Западная западной Украине. То есть вот что понял, показывают. И карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про э, дороги. Дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое. Тут карта всадника, трассы и так далее. Карта крыс, вот. То есть сейчас ему верно, что... Смотри, так, снова так, дети так, падают. Так. Карта ребенка, дети. Ну, то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца. Сердце. Ключ. Ключ, гора. Кстати, я думаю, что по Западной Украине, вот Україні карта гори. видишь випала карта гори. Знову Западная Україна буде страдать в июле. о Напружений місяць да. знаю. Маш, може, що щось хороше. Бачило? Нет, я не знаю. Да, единственное, что хорошее было, то там предсказали по ракетам по России, да, но она но, но не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны, там вроде гробы падали, то есть должны мертвых мёртв сначала вернуть. Все, что последнее мне давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов. Там реально да. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Да, мне там уже кидали, но я так, я это не выставляю. Меня чисто группу только выставила в Инстаграм, не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Это сейчас? Зараз у да, меня ничего не появилось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речі, дуже багато в мене питань, які стосуються Житомирщину, які зараз загрози. Мне не нравится кривой Рог вообще на июль. То есть я, когда кривой урок mm -hmm. настраивалась, смотрела, там мне предложили свечка. Сразу поняла, что это будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, може, что, может быть, что связано, типа, как повторять паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похожее. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Не-не-не, нет. мы, мы, мы. А, мы. Повторим. А они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Не, не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Тут карта падает, типа корабль, щип. Я думаю, что тут касательно. Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. И может быть новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Житомирской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То, То есть могут быть какие-то новости, может какие-то дорогешники или что-то типа -то, что того, или снова будут накаляться, понял, накаляться все, что белорусы собрали там какие-то эти, ну, забейте на это пока что. Кременчук останним часом постоянно под обстрелами, какие прогнозы для этого места? Ну, по крайней мере, чего я вчера смотрела, типа там я примерно понимаю, куда они били, я просто не могу это говорить. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Вот. Специально было сделано. Мисс точно знают, про Я думаю, да. Да. И прям вот это из-за этого было. То же самое, что всегда они говорят про стара Константинов. Но я не могу, как бы, ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они, куда не бьют. То есть тут что мне говорить? Також просили подивитися Лубни теж Полтавщина. От Підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахедів над містом. Поки клевер падає. Єдине, ну, що карта ліси і ну, карта, карта Сергій, це про і нав... ключ це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Очень багато в місті наводчиків. Серце, і, лиса, і ключ і ключі, що пане порослювати інформацію. Вам наводчиками ізнятися. Ти перед цим говорила за ракети на Росію, про які ти попереджала минулі інтерв'ю. Це власне збулося зараз. Лукашенко заявив, що спецпосланець Трампа, коли був у них, пообіцяв. Що США зробить все можливе, щоб припинилися обстріли по території Росії відповідно з, з території України? Чи дійсно вони зараз почнуть по-новому тиснути на Україну і змушувати так. припинити обстріли? Е, так, секундочку. А може США ще попробувати, щоб Росія припинила обстріли по Україні? Попросити Було б їх дуже так. добре. О, оцей абсурд цей і дивує насправді. Так, а вопрос какой? секундочку, що за спросить? Чи дійсно зараз США почне тиснути на Україну, можливо, обмежувати допомогу, про яку ми на початку говорили, щоб Україна припинила обстріли? Ну, Росії. всадники гора в гора паде. Ну, ну, я б не сказав свої всадніки гора. Тут, може, два... Тут трактувати можна і так і так. Тобто всадніки гора, по суті, можна сказати, що в принципі це і проїздло вже. ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения, уже карта горы, она говорит о том, что обстоятельства тяжелые, просто поняла очень, или там еще карта джентльмен, да, падает, то есть типа и гора, то есть говорится о том, что по сути ну, Трамп на Зеленского не надавит особо, не будет успеха иметь, поняла, давление Трампа на Зеленского, давай так еще могу трактовать. А покажите отношения Трампа с Путиным мне. письмо, общение есть, видишь, письмо сразу падает. Есть общение, есть контакт какой-то. Карта ТАВ, корабль. Хорошо, по-прежнему, покажите мне, все-таки Трамп нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса, я, сердце и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. А Зеленский, секундочку, а Зеленский сейчас к Зеленскому отношение настоящее. Садник. Ребенок. Ну, как, понятно. Как к Зеленскому. Молодой парень. Давай я так скажу, да? Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева, корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер неплохое, это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам а Зеленский как Трамп относится. Это очень странно все. Кольцо. Птицы. Дорога. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога но не, все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный, понял там карта, но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, но, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний э, без, без эмоциональный, бессердечный, без но при этом как бы не падает, что он враг. То есть тут тоже очень Может, какой-то он просто. Только характер у где-то странный, может, какой-то, я не знаю. Ну тут характер дійсно дуже дивний. Головне, як це виплив потім і позначиться безпосередньо на Україні всі дії США. Ну хорошо, покажіть нам давайте так. Хорошо, Трамп все-таки Україні допомагає. Ну то може, ми багато чого не знає, багато не знаємо, мабуть. Безумовно, можна навіть не Трамп питати, можна взагалі США чи зараз ми отримуємо достатньо цю допомогу від США. Но ну, опять-таки метод кнута и пряника, как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака и дерево, то есть все равно как-то, как я говорю, пиздит, пиздит. При угу. этом все как-то пытается там что-то где-то, ну что такое, тихоря может. Вот они уже делают так же про я не знала, я даже уже об этом думаю, знаешь, может как-то уже там пытаются Зеленские сами по себе где-то что-то это. А это было а тоже тут... уже непогано. Да, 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 да. Зараз Макрон теж спілкувався з Путіним. Чи будуть якісь зміни після цього, і чи має взагалі Макрон якийсь вплив на Путіна? Хочу людей було, якесь мероприятие, і він, короче, п'яний, він прям вообще не понимает, что. Що... Ну, то есть он вообще теряється, потерян, не понимає. Ну, понятно, що таке зараз збиття, знаєш, ой, такі зараз события відбувається, що він не знає, що йому делать даже. Відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Що, що відбувалося? Чи є зараз на сьогоднішній день прихильність Трампа до України? Зараз про масовий обстріл рішникам спрошу спочатку давай. Ну, я не вижу, пока масового нічого здесь Они, Смотри, там туз, туз червовый випав і семерка. То есть вони хочуть действительно його зготавлювати, да? туз, туз червовий, туз тут про количество. И семерка это постоянство карта. То есть, ну, ну это пиздец, конечно, если такое будет. А вот удар орешником будут ну, по Украине еще. Туз крестовый. Туз крестовый, э, да, что-то будет, но я уже говорила, выходила в эфир. Я знаю, что по Киеву, когда туз червовый падает, а по центру Украины, ну, пивнич там центр, а когда Туз-Крестовый, я уже обратила внимание, это Днепропетровщина, потому что обстреляли Днепр недавно. Угу. И я ночью про обстрелы смотрела, падает Туз-Крестовый. Думаю, так, что это за город Туз-Крестовый? Это же не Таро, что покажет, типа, ядерную станцию. Поняла сейчас? Думаю, так что это? И обстрел Днепра ночью. Это Днепр. И Запорожье показывают Крестовым Тузом тоже. Я уже по игральным картам тоже выкупила учусь то то, а Загроза Орешника с да. для этих двух людей. Э, Запорож... запорожье Запорожская область, Днепропетровщина, да. Но ничего нового, потому что Орешником туда уже пытались бить. Помнишь, когда так, там так, что так, было? Так. Вот оно. Туз червового пока нет. Ну, пока не падает Киев. То есть... Планируют они обстреливать сегодня, ночью ну, вообще? вообще. Да, семерка пиковая падает, карта спраха сразу. Изустрич, э -э -э, да? Попрителю так, так. Мне... да, Трампа и Зеленского. Настроение Зеленского после встречи с Трампом. Может, весь солнце как раз так и до цієї изустрич неплохая встреча. Смотри, десятка бубновая. Не, хорошая, хорошая восьмерка. Вот разговор, туз бубновый, король пико. Хорошая. Хорошая встреча. Прям десяточку бубновая. Да, разговаривали много. Да, да, да. И туз бубновый. Ну, хорошо. И... Результат, головное, будет. Давай, сейчас. Хорошая встреча. Не, хорошая. хорошая, Ну, девятка пиковая, восьмерка пиковая вниз, так угу. Слова, слова. Да, да, да. Загалом зустріч НАТО це не тільки зустріч Зеленського із Трампом, була низка ще інших зустрічей і обговорень, чи можна очікувати більшу підтримку України, не тільки словесну, а все ж таки більш технічну артилерійську, чи буде вона. От кого, от кого? Від країну НАТО. Ну, падает десяточка, смотри, с вольтом новым. Девяточка, восьмерочка. Падает, но я в это не верю. Не верю в это. Восьмерка, по восьмерка это разговоры больше. Ну, но... понимаешь, я думаю, что сейчас бы здесь, типа, если бы реально была бы какая-то физическая сила, да, помощь, тут Король Пикова бы выпал. То, есть я не вижу, это просто розговори. Все, що ми дадим, ми обіцяємо. Mm -hmm. пом... Ну я не вижу пока, То есть, тут как раз таки в цьому случае красна карта ні, а не да поняли. Зараз Трамп все ж таки наважився і наніс удар по території Ірану. Чи розглядає він можливість нанести подібний удар по території РФ? Збугу, но ніт. От, король пиковый выпал, но пиковая вниз. Нет сразу. зразу. Пока нет. А, Також знаємо, що Трамп заявив, що якщо Путін все ж таки пролетить до Туреччини, то і він теж приїде на цю зустріч. Чи наважиться Путін на візит такий? Непонятно, десятка пікова, непонятно пока. Ні, я думаю, не сімька пікова. Які зараз стосунки Трампа і Путіна? Про що домовляються, до кого все ж таки на сьогоднішній день Трамп більш прихильний? Десятка пікова, теж карта непонятки. Зеленский, крестовая карта выпала. Я же говорила, что я крестовая дама. И когда падает крестовая дама, то есть, ой, когда падает крестовая карта, я понимаю, что это типа, ну, наши. Путин десятка пиковая, непонятные отношения. Он его не понимает. То есть все равно я не считаю это хорошими отношениями. Как бы там ни было. Это просто... Ну, это просто они друг друга пытаются прощупать, понял? Трамп и Путин, я про это. А Трамп взагалі здатен зупинити Путина? Плюс Ну валет падает, смотри, на самом деле какие-то попытки точно есть, потому что валет это хлопоты, да, шестерка пиковая.